Всем доброй ночи, друзья мои. Этот ритуал был на моем старом канале где-то 5-6 лет назад, наверное. И поскольку мои каналы часто сливали, одно время особенно часто, многие мои работы, естественно, пропали. И я решила время от времени их обновить. Ради интереса еще раз посмотрела, поискала среди моих записей, нет этой работы. Значит, точно он с Ютуба исчез. И я хочу обновить, и тем более, что тема зашла о гостях и о навязчивых гостях, которые не изъявляют желания уходить сами. Как сделать так, чтобы гость, который вам надоел, чтобы он просто ушел? Если у вас просто, вы не хотите испортить отношения, или не хватает просто мужества сказать, или не хотите там обидеть домочадцев, чьим родственником он является, или другом. Одним словом, как сделать так, чтобы навязчивый гость ушел, покинул ваш дом? Это старинный испробованный метод, просто есть различные версии. Но вот та версия, которую я вам сейчас даю, в принципе, такое похожее делали на севере страны, нашей страны, издревле. Но там немножко по-другому это все делалось. Здесь более, скажем так, подогнано под современность и намного удобнее провести, чем тогда. Итак, берется свеча. Тогда, естественно, изготавливали свечу. На свече нужно написать имя этого человека. Неважно чем. Хотите там маркером, хотите ручкой. Но на свече, восковой свече, нужно написать имя этого человека сверху вниз. Далее. Берете бумагу, такую маленькую бумажку, значит, листочек там для записи. Но она должна быть абсолютно чистой. Раньше делали на бересте. Абсолютно чистая бумага. Раньше обычно шли к ведьме, она такое проводила и давала им эту бумагу, эту свечу, говорила, что с этим делать. Потому что ведьмы тогда были грамотные, народ был не особо грамотный, не все знали буквы на самом деле. Поэтому ходили и просили, чтобы это сделали. На севере это в свое время известный был ритуал, такой тип ритуала. А потом он исчез. И я корни этого ритуала нашла, когда читала этнологию северных народов, сибирских целителей и так далее. Вот там есть несколько таких примерных вариантов, что делали. Даже не описание ритуала, а примерный рассказ, что так вот избавлялись от незваных гостей и так далее. И вот на основе вот этого создан вот этот ритуал, который срабатывает сразу же и очень быстро, и очень сильно. Только делайте правильно. Итак, восковая свеча, пишите имя человека, зажигайте на белой бумажке, маленькая бумажка должна быть, пишите имя человека, полное имя. Не Саша, там Паша, а Александр, Павел. И если, например, это имя другой, из другой культуры, значит, узнайте четко его имя по паспорту, как этого человека зовут. Пишите имя, либо отрезок черной ткани, маленький такой кусочек ткани, либо черный мешок вам понадобится. Пишите его имя. На обратной стороне пишите слово «Уходи с пользой для себя». Вот не буду сейчас показывать, потому что мне нет сейчас нужды никого гнать пока еще. Вот смотрите, вот на этой стороне пишите имя человека, на обратной пишите «Уходи с пользой для себя». Кладете, значит, эту бумагу рядом со свечой. Читаете заговор 4 раза. Потом эту бумагу можете там, неважно, скомкать, там, как хотите, значит, положите в мешочек.
И бумагу положите либо в погреб, клали в погреб, в холодное место, либо в холодильник. У нас сейчас есть холодильник, погреб не надо, нет нужды. Кладете в холодильник. Ну, так кладете, чтобы никто не видел. Можете в морозилку, например, под пельмени вот так положить. А свеча, когда догорит, уносите из дома, выносите в тот же день. Недалеко, не обязательно далеко. Можете спуститься там, если вы в квартире, например, значит, кинуть подальше от подъезда. Можете ворота открыть, если у вас частный дом, и выкинуть там подальше от порога. С определенными словами. Свеча из дома, гость вон, гость вон из дома. Вот, свеча из дома, гость вон из дома. 4 раза. Сказали, отвернулись, зашли домой. Но до этого что нужно читать над бумагой? Когда все это закончится, когда гость уйдет из вашей жизни, из вашего дома, эту бумагу сожгите и пепел развейте по ветру. И говорите, обратную дорогу забудь. Все. Мешок может дальше использовать, выкинуть, делать, что хотите. Не имеет значения. Жечь можно в любое время. А вот этот ритуал проведите в темное время суток. Тогда сработает быстрее. Одна свеча восковая. Значит, пишите сверху вниз имя человека. Одна белая бумага. Здесь показываю просто. Имя человека на обратной стороне. Уходи с пользой для себя. И, ну, можете там надвое там сложить, в общем, чтобы положить. Черная материя или черный кусочек там ткани, который вы потом завяжете крест-накрест или как хотите, но чтобы получилось как мешочек. Либо черный мешок. Именно черный. И после того, как вы, то есть вы прочитали над бумагой, положили в этот мешок, положите в холодильник. Можете прям в морозилку закрыть. А свечу оставляйте догореть. И когда догорается, ну вот до этого там агарок остается, значит, потушите можно вот так вот. Или пальцами, если пальцев не жалко. Ежели у вас казенные пальцы, мне уже пальцы все хватит с меня. Раньше у меня привычка, раз и потушила. И выходите из дома, выкидываете со словами «свеча из дома, гость вон из дома». 4 раза сказали, повернулись, пришли. Итак, заговор следующий. Имя человека, ну, например, там Иван или Петро. Открываю перед тобой 4 дороги. На юг, на север, на восток, на запад. Как свеча тает от огня жгучего, так и ты, имя. Из дома моего убегаешь от слова моего могучего на все 4 стороны света. Уходи с пользой для себя, с выгодой для меня. Слово в дело обернись, сказанное свершись. Ключ, замок, язык, заклято. Надеюсь, я правильно сказала. Уходи. Да, значит, здесь имя на той стороне. Уходи с пользой для себя. Некоторые скажут, а можно на другом языке? Мы русский не знаем как написать. Пишите на своем языке, переведите это слово. Итак, открываю имя. Да, насчет перевода. Многие говорят, например, пишут иностранцы там или люди, которые, вот у меня муж не понимает, еще кто-то. Дорогие друзья, на каком языке создан ритуал, на том нужно произносить, чтобы оно сработало. Вы думаете, вуду я просто так вам говорю. На каком языке создан, можете говорить на ломаном русском, неправильно там какие-то буквы, неважно. Но говорить нужно на том языке, на котором он создан. Нельзя переводить. Перевод уже не так сработает, а может вообще не сработать. Пусть у вас неправильно будет, попросите или напишите для мужа, для сына, если они не знают русский, английскими буквами там, да, на латине, напишите русские слова. И пусть они читают неправильно где-то там слова, но чтобы заговор был именно на русском языке. Поэтому нет нужды переводить. Переводить нельзя. Имя. Открываю перед тобой 4 дороги. На юг, на север, на восток, на запад. Как свеча тает от огня жгучего, так и ты, имя, из дома моего убегаешь от слова моего могучего на все 4 стороны света. Уходи с пользой для себя, с выгодой для меня. Слово в дело обернись, сказанное свершись, ключ, замок, язык, заклято.
Еще раз. Имя. Открываю перед тобой 4 дороги. На юг, на север, на восток, на запад. Как свеча тает от огня жгучего, так и ты из дома моего убегаешь. От слова моего могучего. На все 4 стороны света. Уходи с пользой для себя, с выгодой для меня. Слово в дело обернись, сказанное свершись. Ключ, замок, язык. Заклято. Еще раз говорю. Бумага абсолютно белая. На одной стороне его имя, на второй стороне уходи с пользой для себя. На свече сверху вниз имя человека зажигайте, 4 раза читайте, бумагу в черный мешочек и в холодильник. Свеча догорает, тот же день берете, выкидываете подальше от дома со словами «свеча из дома, гости вон из дома». Возвращайтесь, то есть 4 раза говорите, возвращайтесь, и все. И за короткое время, буквально за считанные дни, может даже часы, он уйдет из вашего дома. А потом, когда уйдет, вытаскиваете, сжигаете написанное на бумаге, развейте по ветру и говорите: обратные дороги забудь. Вот и все. Пожалуйста, пользуйтесь. Спасайте себя.